Всем привет! Я не ждал такого большого ажиотажа на обзор навигатора, особенно когда в комментариях пишут, что он стоит почти как половина велосипеда. Я также был опрос на ВКонтакте. Его нельзя назвать репрезентативным, так как почему-то было мало голосов, однако мне до сих пор интересно, так что вперед по ссылке. Так вот, пока опрос показал, что не так много из подписчиков используют вообще хотя бы базовые сенсоры, чтобы собирать данные на устройство типа Garmin. Такая противоречивость не свойственна цифрам, которые показывает борткомпьютер, они стоят черным по белому. На рынке есть уже Edge 810 и 1000, второй уж сильно большой и тяжелый. 810 пришел на смену 800. Оба из них относятся к high-end классу GPS-аппаратов для велосипеда и обладают функциями слежения за точкой, нахождения по GPS. Так осуществляется измерение данных о скорости, средней скорости, использованных калорий, пройденной дистанции. Также можно скачать данные о поездке на компьютер и загрузить их в веб, например, Strava, Training Peaks, Golden Cheetah. Встроенный барометр показывает, как высоко вы забрались или не забрались. Поддерживая стандарт беспроводной передачи данных ANT+, Garmin собирает показатели сенсоров типа датчика пульса, ваттметра, кэденс-сенсора. Основное отличие от более бюджетных моделей 500-510 в наличии карт, то есть навигации. Это очень практично, если вы часто ездите и изведывать новые места. Если же у партнера имеется навигатор, то вы можете взять и версию без навигатора 500-510. Основная разница 810 модели от 800 это наличие у первого всяких приблуд с лайв-синхронизацией с айфоном или андроидом. На деле те же самые функции, только вам не нужно соединять Garmin с компьютером, чтобы синхронизировать, переносить новые карты. Что еще можно сказать о моем спутнике? Корпус водонепроницаемый по стандарту IPX7. В легкий дождик попадал, падал тоже пару раз, ничего не случилось. На всякий случай наклеил самодельную пленку на экран, чтобы не запачкать тач. Цвет не совсем подходит к цветовой композиции велосипеда, и рамка под карбон больше не подходит к UD-карбону фокуса. Это вещи для фэнг-шуй любителей. У экрана есть два модуса, дневной и ночной. Хотя ночью я еще не ездил, но надеюсь, что ночной модус не привлекает светом летучих мышей. Хотя на такие неожиданные случаи у меня есть седло с огромной прорезью посередине. Более практичная информация. Garmin поддерживает множество форматов карт. Проще всего их скачивать либо составлять самому в программе Basecamp. Навигация сопровождается аудиовизуальными сигналами, типа «скоро поворачивать», «поворачивать сейчас» и «какого черта так медленно, прощелыга». В навигатор можно записать до 5 профилей велосипедов, каждый с индивидуальными сенсорами. Это удобно при широком выборе двухколесных. Также возможна установка индивидуальных зон сердцебиения и силы. Крепится такой навигатор либо на выносе, не самый оптимальный вариант скажу, потому что голову нужно еще сильнее нагибать, если хочешь что-то прочитать с экрана. Лучше использовать специальный вынос. На Pinarello он был встроен в руль, карбоновый, все дела, однако гораздо менее театрально, и что самое главное, без резиночек и в аэродинамичной позиции, это Maggot Barfly версии 2.0. Вроде ничего особенного, кусок пластика за 20 евро, весит 21 грамм, хороший курс, однако многие допускают ошибки и здесь. Например, почти такой же от SRAM, не имеет аэродинамического профиля, он стоит как бы над плоскостью руля. Barfly дает пожизненную гарантию на свои изделия. Что-то похожее, но гораздо тяжелее есть и от Garmin, и стоит почти 40. Спасибо за активность при голосовании к этому видео, я очень ценю это. Даже мой старичок-навигатор слезу выдавил. И как всегда, Додо.